закройте и все. Масик. Киса. Ты Соня. Новое место? Пошли. Изучать. Марселю надо сразу туалетное место определить, где оно будет. Ну, В где туалете хотите? где? Глянь, боится В туалете? выходить. Боится выходить. Оба. Марсель, иди в дымоход туда. А он это, нора есть. Киса. Китя, де Китя? Де Китя? Їх ходуном ходить. Все новое. Он должен все посмотреть. Боже, а представляете, когда он выйдет на улицу, а там Туда запах? лезть нельзя, там угли. Що, Посик? Будут он тебя еще спрашивать, куда ему Да, лезть. Латоша, туда же лезть нельзя, правильно? Я к тебе А не он могу лезет. пустить, надо, чтобы папа помыл пол. Там пускайте он в черных лосинах. Просто Я руки не будет ходуном облизывать. ходить. Да. Сейчас помоем. Латоша, Это такой симпатичный. Это такой симпатичный. Ты. Давай. ну все, он уже Да. Марсель.